Святейшим Патриархе Кирилле, о Господине, Высокопреосвященнейшем, митрополите Владимире, о преосвященных митрополите, архиепископе и епископе, честным пресвитерстве во Христе и диаконстве, о всем причте и людях, Господу помолимся.
Богородицу и Пресвятую Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и вечно Бога Христа Богу предадите. Oh.
слепов не приходится их кушать, и всего не выше в отчестве безумных мрети, и мини со злобления и сплотки, ниже по сложности с окружением, пониже суть мире, ибо пред лицем человеческим пащи и муку примут, упование их же смерть не исполнено, и мали наказаны бывшие, великими благодетельствовать не будут, яко Бог искусия, и обрети их достойны себе, яко злото корнили искуси им, яко всеходи жертвенной приятия, и во время посещения их посияют, и яко избы по стебле потекут, будет языком и обладает людьми, и воцарится Господь в них повеки, надеющийся, но не разумеет истину, и верные в любви пребудут ему, яко благодать и милость преподобных его, и посещение во избранных его. Премудрости Соломонова чтение. Праведницы вовек не живут, и Господем знают, и попечение их Вышнего. Сего ради приимут царствие благолепие и венец доброты под руки Господни. За ней десницы покрытья, и мысли защитит их. Примет все оружие рвение свое, и вооружит борьбе с врагом, облечется броня правды, и возложит шлем суд нелицемерен, примет щит непобедимый преподобие, острит же напрасный гнев вооружие, спобори же с ним мирно безумное, пройдут праволочные стрелы молнины, и як от благокруглого лука облаком на намерение полетет, и в каменометной ярости испон падут грады, вознегодует на них вода морская, реки же потопят над наглу, сопротив станет им дух силы, яко вихор развеет их, и опустошит всю землю беззаконием, и злодейство превратит престола сильных. Слышите, оба царя, и разумейте, навыкните судей концев земли, внушите держащие множество, и гордящиеся о народе языков, яко дана есть от Господа держава вам, и сила от Вышнего. Премудрости Соломонова чтение. Праведник паще постигнет, скончатися в покое будет, старость бочесна немноголетна, ниже в часе лет исчитается, среди ножей с мудрость человеком, и возраст старости житие нескверное, благоугоден Богове был, возлюблен бысть, и живый посреди грешних представлен бысть, восхищен бысть, да не злоба изменит разума его, или лесть престит душу его, врачение по злоба помрачает доброе, и парение похоти применяет ум не злоби, скончався мали, исполни лето долго, угодно Бобе Господи ви душа его, сего ради подчася, от лукастыя, люди же видевшие и не разумевшие, ниже положи помышление таковое, яко благодать и милость преподобных его, и посещение во избранных его. Thank you.
Создатели, святые обители сия, и о всех прежде почивших о церкви братьях, все лежащих и повсюду православных. Еще молится о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещение и прощение, оставление грехов, рабов Божиих, Преосвященного, наместника архиепископа Феокноста, с братьями святые обители сия. Всечестней обители сей, труждающихся, поющих и предстоящих людей, ожидающих от Тебя великие и богатые милости.
Придите, празднолюбцы!
души люди Твоя, и благослови достояние Твое, посети мир Твою милостью и щедротами, возвыси рог христиан, православных, и не спаси на немилости Твоя, богатые, молитвами всепречистые, Владычицы нашей Богородицы, и Пресно Деву Марии, силою честного и животворящего креста, предстательство честных небесных, сил бесплотных, честного славного пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всех хвальных апостол, и живот святых Отец наших, и вселенских великих учителей, и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, и Иоанна Златоустого, и живот святых Отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского, Чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великого князя Владимира и великие княгини российские Ольги, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первого святителей московских, Петра Феогноста, Алексея Ионы, Иосафа Макария, Филиппа Ева, Ермогена и Тихона, митрополитов московских, Филарета, Иннокентия и Макария, святителя Серапиона, архиепископа Новгородского, святителя Иосафа, епископа Белгородского, святых славных и доброповедных мучеников, святого апостола, первомученика и архидиакона Стефана, святого великого мученика Феодора Стратилата, и святые славные мученицы Ирины, святых новомучеников и исповедников российских, преподобных и богоносных отец наших, Антоний, Феодосия и прочих Киево-Печерских чудотворцев, преподобных и богоносных отец наших, Никона игумена Радонежского, преподобных Кирилла и Марии, преподобных Михея и Андрея, Денисия Максима Грека, Антония Варнавы Гефсиманского, преподобному ученика Кранида и прочих радонежских чудотворцев, преподобных Зосимы и Саватия, Соловецких, преподобного Иова, игумена Почаевского, преподобного Серафима, Саровского чудотворца, всех святых земли российских, просиявших, святых и праведных Бога Отец, Якима Иоанна, преподобного и богоносного отца нашего, Сергия, игумена Радонежского, и все России чудотворца, его же память ныне совершаем, и всех святых молим Тебя, много милости, Господи, услыши над грешною, молящийся Тебе, и помилуй. Господи помилуй, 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 Господ
отцы нашим Кириллем, святейшим патриархе Московским и всея Руси, и святотроицкие Сергиевы лавры священно-архимандрите, и о Господине, высокопреосвященнейшим архиепископе Сергии, и о всем во Христе братстве нашем, и о всякой душе христианской, скорбящей же озлобленней, милости Божией помощи требующей, о покровении святые обители сиям и живущих в ней, о мире и состоянии всего мира, о благостоянии святых Божьих церквей, о спасении, помощи с отчаянием и страхом Божиим, труждающиеся и служащих отец и братьев наших, оставшихся и в отшествии слущих, о исцелении немощих лежащих, о успении, о славе блажений памяти и оставлении грехов всех прежде отшедших отец и братьев наших, стережащих и повсюду православных, о избавлении плененных и о братьях наших во службах сущих и о всех служащих и служивших во святей обители сей Христем. Меча нашествия на племенников и междоусобные брани, о ежемилостиве благоветливо быть и благому и человеколюбивому Богу нашему, отвратите всякий гнев на недвижимый и избавите ны от належащего и праведного своего прещения и помиловать ны. Господу Богу, глас моления нас грешных и помилуйте нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Милости, будь благословен.
Иисусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистой Владычицы нашей, Богородицы и Преснодевы Марии, силою честна и животворящего Христа, предстательство честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всеправедных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников преподобных, и богоносных отец наших, и живосвятых отец наших, и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и живосвятых отца нашего Николая, архиепископа Мирлигийского, чудотворца, святых равноапостольных Мефодий и Кирилла, учителей Словенских, святых равноапостольных, великого князя Владимира и великие княгини Ольги, и живосвятых отец наш, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первосвятителей московских и всея Руси, Петра, Алексея, Ионы, Макария, Филиппа, Иова, Ермогена и Тихона, митрополитов московских, Филарета, Иннокентия и Макария, святого великомученика, победоносцы и чудотворцы Георгия, святого великомученика и целителя Пантелеимона, святые великомученицы Варвары, новомучеников и исповедников российских, святых царственных страстотерпцев и святые преподобно-мученицы великие княгини Елисаветы, инокини Варвары, священно-мучеников Владимира митрополита Киевского, Вениамина, митрополита Петра Градского, Петра, митрополита Крутицкого и Лариона, архиепископа Мирецкого, святых царственных страстотерпцев, преподобных и богоносных, Никона, Игумена Радонежского и Серафима Саровского, чудотворца, преподобных отец старцев Бостинских, преподобных Антоний и Феодосия, Кивы Печерских, святых праведных, Иоанна Кронштадтского и Алексея Московского, святых блаженных Ксении Петербургских, Матроны Московские, святых и праведных Бога Отец, Иакима и Анны, преподобного и богоносного Отца нашего Сергия, Игумена Радонежского, России, чудотворца и всех святых Твоих благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам оставление в прегрешении нашем, покрый нас кровом крыл Твоей, отшими от нас всякого врага и супостата, умери нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой. И спаси души наша, яко благ и человека любец. Матерних велел Бог.
чистое. Христос Господь из твоих ложец прошед. Христос Господь из твоих ложец прошед. Я волкися петли клятвы Адама освободи. Я волкися петли клятвы Адама освободи. Им жити все чистое. Им жити все чистое. Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Сам благослови хлеб и сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия во свете обители сей и во всем мире Твоем, и вкушающие от них верные освети. Яко Тыси, благословляя и освящая всяческое, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаю с обезначальным Твоим Отцем, всесвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
возвестят хвалу Твою. Господи, устни мои, отверзишь, и уста мои возвестят хвалу Твою. Господи, что се умножишь остужающими, мнози восстают на мя, мнози глаголю души моей, не спасением у Божьего. Ты же, Господи, заступник мой, си слава моя, и возносяй главу мою, гласом моим ко Господу воззовах, и услышами от горы святые своя, аз уснух и спах во стах, и ко Господь заступит мя, не убоюсь я тем людей, о крестнопадающих на мя, воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, ко Ты поразилась вся враждующими в суе, зубы грешников сокрушилась и, Господи, спасение на людях Твоих благословений, Твои, аз уснух и спах во стах, яко Господь заступит мя, Господи, да не яростью Твоей влечишь и мне, ниже гневом Твоим накажешь и мне, яко стрелы Твои он зоши во мне, утвердилась и на мне руку Твою, несть исцеление плоти моей от лица гнева Твоего, несть мира в костях моих, от лица грех моих. Яко беззаконие моя превзыдоше главу мою, яко бремя тяжко тяготеше на мне, восмердеше и согнише раны мои от лица безумия моего. По страдах и слякосе до конца, весь день сетуя хождах, яко лядвия моя наполнишася поруганий, несть исцеление в плоти моей. Озлоблен бых и смирихся до зела, рыках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желания мои, воздыхание мое Тебе не утаися. Сердце мое смятейся, остави мя сила моя и свет очию моею, и той не со мною. Друзья мои, искренние мои, прямо мне приближившаяся и сташа, и ближние мои, далече мне сташа, и нуждах уся ищущий душу мою, ищущий злая мне, глаголах усуетная, и льстивым весь день поучах уся, аже яко глух не слыша, яко нем не отверзая уст твоих, и бых яко человек не слыша, и не милостих своих обличения, яко на тя, Господи, уповав ты, услышишь, и Господи, Боже мой, яко рех, да никогда порадует меся врази мои, и никогда подвижатися ногам моим, намявили речи ваша, яко азна раны готовы, болезнь моя предо мной есть войну, яко беззаконие моя, возвещу и попекусь о гресе моим, врази же мои живут, и крепишися паче мене, и умножишися ненавидящими без правды, воздающими злая, возблагая, благахумя, за негоня благостыню, не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене, вон ми в помощь мою, Господи, спасение моего, не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене, вон ми в помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утреннюю в ожидании тебе душа моя, коль множится и Тебе плоть моя в земле пусть, и ни проходы, ни безводы, ни. Тако во святем явися Тебе, видите силу Твою и славу Твою, яко лучше милость Твоя паче живот, устни мои похвалите Тя. Тако благословлю Тя в животе моем, а имени Твоем воздержу руцы мои, яко тука и масти да исполнится душа моя, и устам о радости восхвалят Тя уста мои. Аще поминах Тя на постели моей, на утренних поучахся в Тя, яко былеси помощник мой, в крови крыло Твоей возрадуйся. Прильпи душа моя по Тебе, мне же прият десница Твоя, те же в суе скаша душу мою, внидут преисподние земли, предадятся в руки оружия, части лисовым будут. Царь же возвеселится, Боже, похвалится вся клянися им, яко заградишася уста глаголющих неправедная, на утренних поучахся в Тя, яко былеси помощник мой, и в крови крыло Твое возрадуйся, прильпи душа моя по Тебе, мне же прият десница Твоя, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Боже, спасение моего, во дни возвах и в ночи пред Тобою, да внидет при Тя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа моя, живот мой аду приближися, применит бы с нисходящими в роб, их яко человек без помощи, мертвых свободе, яко язви не спящего гроби, же не помянулось и к тому, и те от руки Твоей я отреновений быша, положишь омя в роби преисподынем в темных и сени смертней, на мне утвердися ярость Твоя, и вся волны Твоя навелась и на мя, удалилась из знаемых моих от мене, положишь омя мир за себе, предан бы их и нисхождах, очи мои изнемогости от нищеты, возвах Тебе, Господи, весь день, возде к Тебе руцы мои, и да, мертвыми творишь и чудеса, или врачами воскресят и исповедятся Тебе, еда поведь, кто во гробе, милость Твою, истину Твою в погибели, еда познана будут во тьме чудеса Твоя, и правда Твоя в земли забвений, и аз Тебе, Господи, в завах, и утро молитва моя предварит Тя, скои, Господи, отрейши душу мою, отвращаешь лице Твое от меня, нищей смазы в трудех от юности моей я, вознежися, смирихся из немогох, на мне придуша гневе Твое и устрашение Твое возмутиша мя, обыдоша мя, ковода весь день, и держаша мя вкупе, удалилась от меня друга искреннего и знаемых моих от страстей, Господи Боже, спасение моего, во дни возвах и в ночи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему, благослови душе моей Господа и вся внутренняя моя имя Святое Его. Благослови душе моя Господа, не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззаконие Твоя, исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от исцеления живот Твой, венчающего Тя милостью и щедротами, исполняющего во благих желаний Твоей, обновиться, яко орля юность Твоя, творяй милостыни, Господь, и судьбу всем обидимым, сказа пути Своя Моисееве, сыновам Израилю, хотение Своя, щедрый милостив Господь, долготерпеливый, многомилостив, не до конца прогневается, ниже век враждует, не по беззакониям нашим сотворилось нам, ниже по грехам нашим воздалось нам. Якобы в высоте небес не от земли утвердилась Господь милость свою на боящихся Его. Елик отстоят восток и от запад удалилась от нас беззаконие наше. Яко же щедрит Отец Сын и ущедри Господь боящихся Его. Яко той позна создание наше, помянуя, яко перстись мы. Человек, яко трава дни Его, яко цвет сильный, так отцветит. Яко дух пройдет в неме не будет, ибо не познает к тому места своего. Мило же Господыня от века и до века на боящихся Его и правда Его на сынах сынов, хранящих заповеди, завет Его и помнящих заповеди Его, творите я. Господь на небеси уготовил престол свой, царство Его всеми обладает. Благословите Господа все ангели Его, сильные крепостью, творящие Слово Его, слышите глас словес Его. Благословите Господа все силы Его, слуги Его, творящие воли Его. Благословите Господа вся дела Его, на всяком месте владычестве Его. Благослови душе моя Господа, на всяком месте владычестве Его. Благослови душе моя Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей, услыши мя правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не правдится пред Тобой всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирилась землю живот мой, посадил мя с темных, яко мертвое века, и уныв во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помяну дни древние, поучихся во всех делях Твоих, творениях руку Твою поучахся. Возде к Тебе руцы мои, душа моя, ко земля безводная Тебе. Скоро услышим я, Господи, исчези дух мой, не отврати лица Твоего от меня, и подоблися нисходящим в ров. Слыша, но сотвори мне за утро милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, вонь же пойду я, как Тебе взяв душу мою. Изми мя от враг мой, Господи, к Тебе прибегу. Научи мя творить и волю Твою, яко Ты си, Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву.
Имени Твоего ради, Господи, живиши мя, правдой Твоей избедиши от печали душу мою, и милостью Твоей потребиши враги моя, и погубиши вся стужающая души моей, яка аз раб Твой есть. Услыши мя, Господи, правде Твоей, не вниди в суд с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Oh,
Oh!
помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй! Чистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу предадим. Gracias.
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Слава тебе, Господи!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
воскресению Твоему, Бог Сый, мне блажи, подшага ущедрилась, ясните ко мне, благоволи, познел смя и си распятием, ежево пите Тебе, святый, храме одушевленной, неизреченное, Твоя славы человека любче. Слава Господи, святому воскресению Твоему, живот и воздаст на кресте Сый, вистревша мя, яко милосердный Бог, оболся, верь смертную сошед, владыка, смертную державу разрушил еси, и мир предневен воскрес, в нетлении мя облегли си. Пресвятая Богородице, спаси нас, облак тя легкий, неложный Девы, именуем пророческим, во следующий речением прииди, бо на Тебе, Господь, низложите египетские прелести, рукотворение просветите сим служащие. Пресвятая Богородице, спаси нас, Тя запечатанный воистину лик пророческий источник и заключенную дверь именова, девство Твоего всепетая, явствене знамение нам, пишуще, еже сохранила еси и по Рождестве. Преподобни, Отче наш Сергий, моли Бога о нас, благих образ себе дав Твоим учеником, и привлекли многие души во спасение, отлучившихся мирского пристрастия, и же утешение, получишь райского наслаждения. Преподобный Отче на Сергие, моли Бога о нас, равом молитвенным преподобни, землю сердца Твоего обновив, и сию, насеяв семенем трудов Твоих, и явился еси прекрасное слово пшеница, и достигла еси незаходимого света селение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Восприялись и от Бога исцелите недуги и прогоните бесы,
и того ради выпьем ти. Радуйся, Отче, преподобный Сергие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Херувимов и Серафимов, превысшие си Богородице, небесе же и земли пространнейшие, видимые твари невидимые, велойся и си преимуще, несосудным с осуждением Его живо пространстве небеса не умещают, и Твоей утробами силой си чистая, Его же моли спастися рабом Твоим. Во спасение наше и обновление. Слава Господи святому воскресение Твоему. Видите, люди непокоривые, и устыдитесь Его же, бо яко злодея вы, вознести на крест у Пилата и спросисти умовредне, смерти разрушив силу, боголепно воскрес из гроба. Пресвятая Богородице, спаси нас, слыши чудес неба и внушеща земле, яко чепесного уго падшего Адама Богу наречена бысть и своему Содетелю, родительнице на спасение наше и обновление. Пресвятая Богородица, спаси нас, святых, святая Богородица, всепетая, чаяние злыков и спасение верных, из Тебе воссияй, Избавитель и Жизнодавец, и Господь, Его же моли спастися рабом Твоим. Преподобный Отче наш Сергий, моли Бога нас, просвещаем светолучными зарями приблажение, наслаждение небесное приялось и радуясь, и яко воистину чистейший хлеб Творцу был и си мудрый Сергий, ему же взывая силе Твоей слава, человека любче. Преподобный Отче на Сергия, моли Бога о нас, душевный разум пери славни, и чувствия окормил мудре, святыни благочестие сущим на земли, возвестил еси к небесному шествию. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Великого и Господа, и утей древом крестному мертвиша, но то, яко овцы мертвые, в аде погребенные, державы смертные, избави. Слава Господи святому воскресение Твоему, крестом Твоим мир благовестив, и проповедом пленным спаси мое оставление, державы имущего посрамились и кресте надо,
обнищавша, показали божественным останием Твоим. Пресвятая Богородице, спаси нас, веселятся небесные силы зрящите, радуются с ними человека в собрании, Рождеством во Твоим совокупившися. Дева Богородица, еже достойно славим. Пресвятая Богородица, спаси нас, да движется сия цицив человечести и мысли в похвале человеческого воистину удобрения. Девство предстоит яви славящей верою Твоя поющим чудеса. Преподобни, Отче наш Сергий, моли Бога нас, обетшавшего человека, яви, Отче совред Сиси, яко скверну ризу отверг и с греховными страстьми, в нового облекл Сиси, еже по подобию Христе всечестне. Преподобни, Отче наш Сергий, моли Бога нас, страстные узы расторгнись и высоким Твоим, равноангельным житием, и свыше им чудодействие дарование, согрешений наших очищение, Сергий, спроси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси нас, предстоят раболепни Рождеству Твоему, чине небесней, девящейся достойно Твоему бессеменному Рождеству Преснодева, Тыбо чистый прежде Рождества и по Рождестве еси. Пресвятая Богородица, спаси нас, воплотися прежде сы бесплотен, Слово из Тебе пречистое, всяческое волею творяй.
бестелесных воинства приведи от небытия яко всесилием. Преподобный Отче наш Сергий, моли Бога нас, нас свыше стадо Твое, озаряйше милостью на Отче, воинству благочестивому победу подая, молитвами Твоими возвышая род православных, от нас же прими, ящи и малые, приносимые Тебе моление. Преподобный Отче насердие, моли Бога о нас, на недузих различных исцеления благодать Тебе дароватья, и на дусих нечистых от креста власть мудре, яко божественный доблестник, венец приял иси победы от всех царствующего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Божественное сие и всечестное, содержащее братьество, благодать и благоматерь, придите в дом и воскреси, от нея рождалась облата славы. Господи, помилуй. Тому невозвратным желанием последовало всякое наслаждение плотское, возненавидел еси, яко солнце отечеству твоему воссиял еси, тем и Христос даром чудес обогатить, опоминай нас, чтущих пресветлую память твою, да зовем ти, радуйся, Сергие Богомудре. Евангельский глас слышал, як оставились и плотская мудрование, богатство же и славу, яко прах вменив, и на страсти, яко бесплотие, подвязался и бесплотный крикостоянием, чисти сподобился иси, разума дарование приял иси, еже и подаш песни поющим тисице, радуйся, Сергии преподобные богоноси, небесные человечи, земные ангели, радуйся, Духа Святаго обити, радуйся молитвами, благодарен дар приемый, радуйся, яко прежде рождения, проглашением прославим Святую Троицу, еже тя прославим в жизни сей по смерти, радуйся от целомудрия столпе, им же всяко страсть попрася, радуйся, яко младых ногтей последовались и Христу, радуйся, притекающим тебе спасение ходатай, радуйся, светильничий многосветлый, возведы ко Христу множество монахов, радуйся похвалу Отечеству твоему, радуйся пророчеством украшенный, боеже прорицати, яко настоящее будущее, радуйся, яко молитвами твоими сопротивные побеждаются, радуйся православному воинству нашему похвала и утверждение, его же соблюди молитвами твоими от враг, ненаветно да зовем ти, радуйся, Сергие Богомудре. Сие мы, миром помимо живем,
святому воскресению Твоему, боясь, и земля, сокрыся солнце, и померче свет, раздрасти церковные божественные завесы, камень ниже рассетися на кресте, бо висит праведный, хвальнеце Бог и препрославле. Слава Господи, святому воскресению Твоему, Ты быв, аки без помощи, и уязвил мертвых волею на страсти превозносимый, вся прободил еси, и державой рукою совоскресил еси, хвальни отце Бог и препрославле. Пресвятая Богородице, спаси нас, тя Богородице, лестницу Яков пророчески разумевает тобою Бог. Превозносимый на земле явись, и из человеки поживе, яко благоволи, хвальне отце Бог и препрославле. Пресвятая Богородица, спаси нас, радуйся чистая из тебе, пройди, пастырь, и же по Адамову кожу оболся воистину, превозносимый со всего мя человека, да за благоутробие непостижное, хвальне отце Бог и препрославле. Преподобни, Отче наш, Сергия, моли Бога нас, другое небо на земле божественным мановением при вложении показался Иси, воспиталось и словесное стадо, як ангел живый с плотью богомудре. Преподобни, Отче наш, Сергия, моли Бога нас, имущийся к Богу, чада Твоя крепко молитвенника блажения, и утешителя печальных, поборника же и предстателя, и ходатая благочестия, от всяких бед спасаемся, преподобни Сергие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Вся тела Господня Господа поим и превозносим во все веки. Слава Господи святому воскресению Твоему, Ты разорил еси сокрушение кресте и окаянство во вратех и твердынях адовых, воскрес еси из гроба три днями, Тебе непрестанно вся дела, яко Господа поют, и превозносят во все веки. Пресвятая Богородице, спаси нас, чертог святовидный, из него же всех владыка, яко жених произиди Христос, воспоим всего пьющий вся дела Господня Господа пойте и превозносите во все веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, радуйся престоле славней Божией, радуйся верных стено, ею же сущим во тьме восия свет Христов, Тебе блажащим и вопиющим, вся дела Господня Господа пойте и превозносите во все веки. Преподобни, Отче наш, Сергия, моли Бога нас, прелестно поющим молим Тя, молися, преподобни, победы даровати на враги, воинству нашему и церкви благолепия и миру мир.
преподобни отче на Сергия, моли Бога о нас, трисолнечным светом издалеча сияя, Твоим певцем свет даруй спасение и миру мир, и Твоей памяти преподобни отче зовущим, да благословится Тварь Господа и превозносит Его во веки. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Yeah.
Бога правдиша, праведного же на древе осудиша, Господа славы Его же достойно величаем. Слава Господи святому воскресению Твоему, спаси агнче непорочне, еже мира грехи вземы, Тебе славим воскресшего тридневно, с Отцем и Божественным Твоим Духом, и Господа славы, Его же благословящим величанием. Пресвятая Богородице, спаси нас, и скоре не Давидова прозеблайся, пророческого Деву, и Бога Отеческого, но и Давида Якова истину Ты прославил Иси, яко роше пророчество нога Господа славы Его же достойно величаем. Пресвятая Богородице, спаси нас, о паче ума чудес Твоих, Тыбо Дева едина паче солнца, всем дала еси разуметь и новейшее чудо, все чистая, Твоего рожества непостижимого, тем же Тя все величаем. Преподобный Отче наш Сергий, моли Бога нас, воистину Тя, великого Учителя, мудрый Сергий, российским странам Христос даровал, неложным правлением правящего Отечество Свое, и учение сладчайше меды изливающих же якот, а крины мы верные почерпаем независимо. Преподобный Отче на Сергия, моли Бога о нас, очисти наше согрешение слове и просвети сердечных, еже чисто зрети Твою светлость божественного святолития, молитвами угодника Сергия Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Сердце Божие, на земле, за Духом просвещен.
Христов, Его же любляша, сейчас ты же оба и обретос на плащанице иди на внутрь лежаща, и главный же бесударь Крамеин, тем же паки умолчаста, донде же Христа видеста. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, процвел еси, яко финиск, Давидский отче, и обитель явился еси Духа Всесвятаго, и же славно тебя вселенней, показа о нас непрестанно Христа моли, почитающих верою всечестную память Твою, преподобнее Сергие. Вели преславные мне ради соделались и Христе мой многомилостиве. От девы бот роковицы родился иси несказанный, крест подъял иси, и смерть претерпев воскрес иси во славе, и наше естество от смерти освободил иси. Слава Христе, славе Твоей, слава силе Твоей. Небо и небо, Господь, мою лестницу я. И очевидно, и
Спаси, возведите души Yeah.
на страшнем судище Христове. Отца нашего Сергия, игумена Радонежского, чудотворца, Божие память не совершаем, святых и праведных, Бога Отец, яким и Анны все святых, помилуй ты, спасет нас, яко благ и человека любит. И слава